Кроме бесстыдницы, вот посмотрите, какие. То есть, как правило, можжевельник растет кустом, но иногда он растет деревом. То есть, вот здесь, я сейчас обойду, вместо куста получается так, что они друг в дружку идут, да, вытягивают, и из-за можжевельника получается вот такое большущее дерево. Хотя, по большому счету, можжевельник считается кустом. Ну, разве неизвестно сколько лет. Это может быть в самом деле очень много. Долгоживущий.